Добрый день, ребята. У меня кошки. Я их очень люблю, кошек моих, да. Вот они. Здесь комната еще не достроена. Они живут в этой комнате. Вот у меня вот такая у меня Джерри, Томас. Вот такое у меня бенгальская. Она молоденькая кошечка, зовут ее Зайчка. Адель. Адель. Джерри. Адель, маленькая девочка. Еще есть у меня мальчик бенгал. Он вот такой вот белый. Вот, это альбинос. А вот Адель, девочка бенгальская, да. Это маленькая. Вот. И есть у меня кошка. Значит, хочу я вам сегодня рассказать, такая вот кошка, зовут ее Алиса. Значит, произошло такое у меня событие. Они находятся здесь в комнате, было тепло, и я решила кошку Джерри отправить погулять на улицу. Она любит травочку, поесть, им травку рву. И вот я отправила кошку Джерри, и она стала кашлять. Кашляла она, знаете, по-серьезному. Потом отказалась от еды, и прямо было ей плохо. Она сидела, вся нахохлилась и не ела, ложилась на пол, прямо умирала. Я, конечно, очень испугалась, стала лазить по интернету, искать причину этого, и в конце концов, значит, нашла, что ринит, трахеит бывает у кошек. Видите, хорошо, что я тут не поклеила обои, потому что от обоев было, вот как и мы кушаем, все летит. Ой, господи, ну неважно, пока еще обои тут не доклеены, ремонт не сделал, то пока им можно вести себя плохо. И вот представьте себе, значит, Джерри стала чихать и кашлять. И я вычитала, что при ринитах кошкам хорошо помогает линкомицин. Ну вот, я слышала такое, но что человеческий линкомицин нужно колоть им 1 миллилитр, я такого не знала. Значит, я решила, ну что ж делать, надо пробовать. Я уколола им ветеринарный антибиотик, ей не полегчало, я взяла линкомицин и уколола линкомицин. Джерри у меня поправилась, потом начал подчихивать Томас. Я сделала Томасу укол, и Томасу тоже стало легче. Поэтому, хозяева кошек, если осенью у ваших питомцев обнаружится ринит, они начнут кашлять, им будет плохо, попробуйте. Линкомицин колется 1 кубик. И нос, и глаза я смазывала окситетрациклиновой мазью. Вообще-то эта мазь недорогая, глазная мазь, она была в человеческой аптеке. Сейчас ее нет, сейчас только дорогие мази, а это очень деятельная мазь. И она очень хорошо помогала животным. Но в ветеринарной аптеке она есть такой большой тюбик, окситетрациклиновая мазь. Попробуйте. Я смазывала глаза, у них же вместе со слезой, потом эта окситетрациклиновая мазь проходила в носик и таким образом лечила им носоглотку. Вот так, сейчас я буду делать. Теперь у меня зачихала еще и Алиса. Сейчас я ей буду делать укол. То есть я взяла шприц, наберу всю ампулу. Значит, делать по кубику нужно 3 дня. Ну, вот здесь 2 миллилитра. Мне на 2 дня хватит, потом я еще 1 ампулу возьму и еще кубик ей уколю. Вот так. Так что ринит у кошек это такое вот дело. Первый раз столкнулась, но очень деятельное средство. Поэтому хочу с вами поделиться.
Если ваша кошка чихает, кашляет, трудно дышит, прямо вот так животом, вытягивает шею, как вроде бы хочет покашлять, вроде бы ей что-то мешает в горле, такое впечатление, что она подавилась, вот так она вперед тянет шею, дышит она, прямо хрипы у нее такие, вот у Джерри были прямо хрипы, притом выносила ее на улицу, она была абсолютно здоровой, а вот когда я ее забрала, они там у меня ходят по травке, потом забираются на баню, у меня навес такой, они по навесу ходят, большой навес с поликарбонатом, да, они ходят по этому поликарбонату. Я себе даже представить не могла, что кошка вот может таким образом заработать ринит. Вероятнее всего, это вирус какой-то, потому что кроме Алиса не выходила на улицу, но Алису тоже достала. В общем, таким образом сейчас мы будем лечить Алису. Все. Вот, слышите, как Алиса кашляет? Все. Всего вам доброго. Пишите комментарии. Вон Алиса пришла. Пишите комментарии. Алиса, иди сюда. Пишите комментарии. Пишите лайки, ставьте лайки, подписывайтесь, если вам придет. От всей души желаю вам, кошкам, чтобы они никогда не болели ничем, ну, в том числе и ринитом. Все, всего вам доброго, до свидания.